Какие-то ягоды непонятные. Я не знаю даже, что это такое. И что это у нас такое? На голубику похоже, но это не голубика. 100 пудов не голубика. У нас она не растет. А что это за ягоды, я не знаю. Фиг его знает. Нет, нет, я смотрю, что за ягоды. Непонятно, что за ягоды. Ягоды? Да. Волчьи, может. Да какие волчи, ты чё? Сама ты волчь. Бузина, может. Может быть, я не знаю.